Здравствуйте! На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112» в студии Эльвира Фазлиева. И сегодня мы расскажем о гибели байкера в центре Казани. Вот на ДБ встал и не справился, и уже в козе, получается, прилетел на меня. Мотоциклист ехал на заднем колесе и врезался в иномарку. Покажем, как мужчина в дербышках избил жену ломом за измену. Я тебе из дома взял матерь под свою ответственность. А в Челнах двое мужчин украли гамак с детской площадки. Не знаю, может, к себе на дачу хотел утащить. А также прокуратура утвердила обвинительное заключение жителю Колумбии за кражу бриллиантов стоимостью 160 миллионов рублей. Где бриллиант спрятал? Дело передано для рассмотрения в суд. Это и не только. Прямо сейчас. 29-летний мотоциклист скончался через несколько часов, проведенных в больнице, после того, как на одном заднем колесе врезался в иномарку на площади Тысячелетия. Как рассказали очевидцы, байкер катался по парковке у центрального стадиона, показывал мастерство вождения, не справился с управлением и попал под колеса «Опеля». Айгуль Бадрудинова продолжит. Как рассказали очевидцы, байкер на мотоцикле «Хонда» демонстрировал свои способности на парковке у центрального стадиона, но не совладал со своим мотоциклом. Во время своего выступления 29-летний байкер не справился с управлением. Он двигался на одном заднем колесе и вылетел на дорогу. В этот момент 27-летний водитель «Опеля» заезжал на парковку. Мотоциклист врезался прямо в него. Да, он уже вон там следы есть, посмотрите. Вот на ДБ встал и не справился, и уже в козе, получается, прилетел на меня. Окончательная степень виновности участников дорожно-транспортного происшествия будет установлена в ходе проведения предварительного следствия. На карете скорой помощи мотоциклиста забрали в больницу. Он получил тяжелые травмы головы, живота, груди и позвоночника и находился в травматическом шоке. Спасти его врачи не смогли. От полученных травм мужчина скончался. Айгуль Бадрудинова, Елена Саляхова, Наиль Абдуллин. Вызов 112. В 8 часов 51-летняя женщина не могла найти выход из леса у деревни Бетлянгур Кукмарского района. Сообщение, что женщина в 9 часов заблудилась в лесном массиве, поступило по единому номеру вызова экстренных служб 112. Спасатели выехали на ее поиски в 13:40, а нашли заблудившуюся в 5 часов вечера в районе населенного пункта Клеуша в Мадышском районе. А в Горкинско-Аметьевском лесу в Казани 64-летняя женщина упала во овраг и не могла самостоятельно из него выбраться. Сообщение об этом поступило на единый номер вызова экстренных служб 112 сегодня утром. Прибывшие спасатели транспортировали пострадавшую из оврага в автомобиль скорой помощи. Запись избиения мужчины своей жены ломом в поселке Дербышки разлетелась по социальным сетям. Из ролика становится ясно, что мужчина уличил свою благоверную в измене и не смог совладать со своими эмоциями. В процессе выяснения отношений он бил ее металлическим ломом и угрожал. Я тебе из дома взял матерь под свою ответственность. А ты мне делаешь? Эту запись видели и полицейские. Авторы видео подтвердили, что все происходило на их глазах. В настоящее время по данному факту проводится проверка. Решается вопрос о возбуждении уголовного дела по статье «Угроза убийством или причинением тяжкого вреда здоровью». Было установлено, что мужчина на почве личных неприязненных отношений нанес побои ломом и угрожал убийством своей жене. Данное обстоятельство было подтверждено показаниями свидетелей и видеозаписями. В свою очередь, женщина от заявления в полицию и от прохождения судебно-медицинской экспертизы отказалась, в лечебное учреждение не обращалась. В Набережных Челнах погиб 48-летний пациент горбольницы номер 5. По предварительным данным, мужчина выпал из окна 3-го этажа. Медики пытались оказать ему помощь, однако травмы оказались несовместимы с жизнью. Что послужило причиной трагедии, сейчас выясняется. Врачи сообщили, что мужчина был переведен в 5-ю горбольницу из БСМП в состоянии алкогольного опьянения со множественными различными ранениями и подозрением на новую коронавирусную инфекцию. Ночью он открыл окно в коридоре и выпал с 3-го этажа. Ему оказали экстренную помощь, однако травмы оказались несовместимы с жизнью. 56-летний комбайнер погиб во время зерноуборочных работ на поле у поселка Дружба Мензелинского района. По предварительным данным, в ходе работ мужчина, работавший на комбайне «Нива», по неустановленной пока причине попал под жатку. От полученных телесных повреждений он скончался на месте. По данному факту следователи проводят проверку, по результатам которой будет принято процессуальное решение. В Набережных Челнах двое мужчин украли гамак с новой детской площадки в строящемся комплексе. Они под покровом ночи сняли его с петель и скрылись в неизвестном направлении. Но все их действия были зафиксированы камерой наблюдения. Елена Саляхова удивилась его стоимости и узнала, что грозит подозреваемым в случае поимки.
На записи с камеры видеонаблюдения видно, как двое мужчин подходят к гамаку во дворе, снимают его и уносят в неизвестном направлении. Этот комплекс еще строится, многие дома еще не сданы, но детская площадка была уже почти завершена. Таких гамаков было 2, от одного остались только столбы. Местные жители предполагают, что похитители были пьяны, и это было для них развлечение, хотя и не отрицают, что гамак понадобился для личных нужд. Не знаю, может, к себе на дачу хотел утащить. Народ у нас немножко невоспитанный. Ну и, соответственно, все, что хорошо выглядит, пытается раздербанить. Поступком возмущены и рабочие, которые до сих пор благоустраивают территорию. Но мы стараемся благоустройство, чтобы для людей все было хорошо, красиво, так сказать. И здесь подходят эти люди, забирают. Некрасивый поступок. В интернет-магазинах подобные гамаки стоят около 200 тысяч рублей. В данном случае ущерб будет чуть меньше. Металлические опоры остались на месте, но все равно это деяние попадает под статью Уголовного кодекса «Кража». Максимальное наказание, которое оно предусматривает – лишение свободы сроком до 5 лет. Елена Соляхова, Валерия Новожилова и Айдар Мусин. Вызов 112. Расследование дела о краже бриллиантов на 160 миллионов рублей завершено. Его передали для рассмотрения в Приволжский суд Казани. 4 мешка с драгоценностями пропали у якутской ювелирной компании после выставки, проходившей в столице Татарстана во время чемпионата мира по футболу в 2018 году. Подозрения пали на гражданина Колумбии, но тот к тому времени уже покинул страну. Лена Зинатуллина вспомнила всю историю. 4 мешка с якутскими бриллиантами исчезли буквально из рук охранников под прицелом объективов камер наблюдения. В июле 2018 года на территории выставочного центра участники ювелирной ярмарки разбирали экспозиции. В это время сотрудникам охранного предприятия вызвались помочь несколько мужчин. Вместе они сложили вещи и чемоданы с бриллиантами в автомобиль. Уже в аэропорту представители компании не досчитались кейса с драгоценностями. Ущерб оценили в 160 миллионов рублей. В результате оперативно-розыскных мероприятий и следственных действий, в том числе изучение записей с камер видеонаблюдения и изъятие биологических следов с места происшествия, полицейские установили личность предполагаемого злоумышленника. Им оказался гражданин Колумбии. По версии следствия, он участвовал в упаковке ценного багажа. Мужчина был объявлен в международный розыск. В сентябре 2019 года Эдгара Алехандро Валеро, подозреваемого в этой краже, задержали в Аргентине. Он разыскивался из-за аналогичное преступления в Испании и Египте. В марте этого года его экстрадировали в Россию, а потом доставили из Москвы в Казань. В суде во время избрания ему меры пресечения мужчине задали вопрос, который интересовал многих, однако подозреваемый на него не ответил. Где бриллиант спрятал? Но полицейским он все же рассказал, что бриллианты все это время были в Казани, лежали в лесопосадке на улице Мусина, рядом с одним из торговых комплексов и парком. Мешки с драгоценностями он закопал, но так как города не знал и не смог указать точное место, полицейским пришлось исследовать большой участок местности, но клад все же нашли. Министр внутренних дел по Татарстану Артем Хохорин рассказал, что за его 9-летний стаж работы на этом посту это первая кража с таким огромным ущербом. Драгоценности вернули законному владельцу. Директор якутской фирмы признался, что украдено тогда было 70% активов предприятия, 2613 ювелирных изделий и бриллиантов, и безмерно счастлив, что их удалось найти. У вас специалисты действительно самые-самые лучшие. Хочу поблагодарить всех оперативников, всех следователей за безумно идеально проделанную работу. Расследование уголовного дела завершено. Его направили для рассмотрения в Приволжский суд Казани. По статье «Кража группы лиц по предварительному сговору в особо крупном размере» подозреваемому грозит до 10 лет лишения свободы. Лена Зинатуллина, вызов 112. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщить нам по телефону 570 50 50 или на мобильный 8 98 69 112 112. Также мы доступны в социальных сетях. Присылайте видео, снятые вами. В студии была Эльвира Фазлиева. До встречи. И не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.